а полюбит тебя обязательно за другое. За то, что чужому и невдомек. Самое, что ни на есть у тебя простое, будет кому-то и шарм, и шелк. Родинка, ямочка или дурной акцент станет кому-то чудом, почти пророчеством. То, что ты и не видел так много лет, кого-то спасает от серого одиночества. И полюбит тебя обязательно не за то, не за то, над чем ты всегда стараешься, но как ты ходишь, как снимаешь с себя пальто, может, как ты плачешь, но скорее, как улыбаешься. Как грызешь колпачок от ручки, ловишь такси или волос отводишь ладонями от лица. Как ты ноешь с утра, как не знаешь, куда идти, и в фильмах болеешь за подлеца. Может, вдруг ты зевнешь на важной какой-то встрече и сконфуженно сморщишь лоб. И полюбит тебя именно в этот вечер. Не за что-то. Вовсе наоборот.